Трагедія на Дніпропетровщині стали відомі нові деталі. Відреагував головнокомандувач ЗСУ Сирський від обов'язків відсторонено двох військових. У ДБР відкрили кримінальне провадження. Хто винен у тому, що сталося? Підпишіться на фабрику новин, і ми одразу переходимо до головного. Сирський відреагував. Головнокомандувач ЗСУ прокоментував трагедію, що трапилася 1 березня на Дніпропетровщині. Нагадаю, що у перший день весни російська армія здійснила злочин. Ударила балістичну ракету Іскандер М у касетному спорядженні по військовій частині на території полігону сухопутних військ ЗСУ. Український військовий кореспондент Андрій Цаплієнко опублікував відповідне відео із ворожого міноборони. На жаль, відомо про загиблих та поранених. Тим часом Олександр Сирський розповів про усунення від обов'язків двох військових на відрізок часу, поки триватиме розслідування. Мова про начальника центру підготовки підрозділів та командира військової частини. Далі процитую фрагмент допису генерала. Поставив завдання командувачам видів та окремих родів військ сил ЗС України організувати перевірку щодо виконання вимог розпоряджень ГК та ГШ ЗС України про своєчасність оповіщення про ракетну небезпеку, заборони обмеження розміщення особового складу та проведення нарад і зборів на відкритій місцевості, а також розміщення у непризначених для цього місцях, акцентував Сирський. Він додав наразі на місці події роботи виконує комплексна комісія на чолі із начальником головного управління військової служби правопорядку ЗСУ. Її завдання визначити причини та обставини того, що сталося. А у ДБР вже повідомили про початок кримінального провадження за фактом загибелі та поранення українських військових через згаданий ворожий удар. Воно відкрите за недбале ставлення до військової служби, вчинене в умовах воєнного стану або у бойовій обстановці. У бюро зазначають, що спеціальна об'єднана група правозахисників уже прямує на місце трагедії. Наразі тривають слідчі дії, спрямовані на з'ясування усіх деталей події. Повідомила у ДБР. Нагадаю, що раніше український військовий кореспондент Андрій Цеплієнко писав, що удар окупантів був спрямований по місцях дислокації 157-ї окремої механізованої бригади ЗСУ на полігоні біля села Черкаське. Натомість журналіст Юрій Бутусов стверджує, що кількість загиблих та поранених. Близько 130 осіб. За його даними, на полігоні базується 168-й батальйон резерву. Варто зазначити, що офіційно число жертв та постраждалих не повідомляли. Тим часом полковник ЗСУ Анатолій Штефан Штирліц зазначає, що відповідальність за трагедію несе не лише командування, але й один із військовослужбовців. За його словами, боєць із цього навчального центру активно вів соціальну мережу TikTok протягом двох тижнів. У цей час публікував у мережі зняті ним ролики стрільбищ розташувань тощо, майже у режимі реального часу. Процитую слова Штефана. Підрозділи моніторингу противника активно відпрацьовують щохвилини. Моніторинг, уточнення локації, до розвідка. Удар відразу після удару він прокоментував наслідки, де росіяни щиро дякували йому. Акаунт уже підчистив, але всі матеріали зібрані і будуть долучені до матеріалів службового розслідування. Кінець цитати. Трагедія, що трапилася на Дніпропетровщині у нашому ефірі, прокоментував військовий експерт, льотчик, інструктор та полковник ЗСУ у запасі. Роман Світан, давайте послухаємо його думку щодо того, що сталося. Це вже не шибка, це вже конкретна стаття Уголовного кодексу. Тобто шибка це могла бути в мирне час, або може бути в началі бойових дій, коли це вже третій рік, одинадцятий рік серйозної війни. третий год масштабного вторжения, ни, ни один десяток, ни одна сотня наших жизней уже потеряна вот из-за недостаточного внимания, которое командование, некоторые, по крайней мере, командиры, оказывают вот этому, этой проблеме. Проблеме работы россиянами баллистическими ракетами. То есть баллистика, она идет несколько минут. Если у вас над воинской частью висит беспилотник или там в каком-то районе, который может вас видеть, так ну, ждите баллистику. Здесь та же самая картина. Уже какой раз беспилотник висел над частью, пришла баллистика, как только начали выходить на построение. Одно дело там сухопутные войска пусть разбираются, кто там дал команду и так далее и тому подобное. А я с точки зрения воздушной, воздушного противодействия, сколько еще говорить, на пальцах объяснять, не летчикам, которые руководят некоторыми вот, ВПК, воздушно-повитерное воздушно командование, СХИД, но сколько им еще объяснять, что беспилотники уничтожать надо. Это, это наведение, да, он этот беспилотник, который корректирует огонь, он, понятно, не принесет сам какой-то беды, он ее позовет, называется, и откорректирует. Разведка до да разведка, корректировка, поражение и подтверждение, сразу как средство объективного контроля. Вот весь спектр работы этого беспилотника. Первое, что надо уничтожать, так это вот эти висящие, вроде бы как не сильно проблемные летательные аппараты. По ВПК схид очень много вопросов, уже очень много, и потеря патриота. И удар по расположению самого ПВК, когда там проходила нарада, так называемая. После этого начальник ПВК схит попал в больницу, там, кстати, несколько двухсотых было, царство небесное. Вернулся обратно, опять его ставят дальше руководить. Опять руководил называется, висел в его в секторе, висел опять его российский беспилотник. Без определенного воздействия, но... Но сколько надо еще объяснять, чтобы поставили летный состав, поставили на руководство основными видами управления воздушного командования, так называемого. Кстати, у него там у летчик есть камбриг, который прекрасно разбирается. Единственное, чтобы поднять его до уровня принятия решений, нужно. Эти вопросы давно уже надо решать. И опять же, ну, сколько? Ну, на два года он мне младше. Ему скоро там 60 в конце концов. Через год уже 60. Ну, но есть вопросы после 50. Сам знаю, вот мне уже 62-й год пошел. Но после 50 уже совсем не то. Не то пальто, как, как, как говорят у нас на Донбассе. Так вот, надо молодежь под, подводить под, под управление. Молодежь, имеется в виду, ну, где-то от 35 до, до 45, до 50 лет. Вот они будут руководить. За 50 переваливает, ну, уже надо плавно выходить, выводить из вооруженных сил на госслужбу. Ну, 50 лет стукнуло, все, это уже крайний, крайний год, когда срабатывает ну, максимум механизмы внутреннего, ну, это от генетики зависит, гормонального фона. Переводите на госслужбу, дальше пусть дослуживают после 50, на госслужбе до 65 вопросов нет, 15 лет еще можно поработать, заменив в режиме таким израильского управления. Но ну, это уже миллиарды раз мы уже говорили про это. До сих пор непонятно, военно-политическое руководство сопли жует, уже, уже и расскажешь, и покажешь, и на пальцах объяснишь. Делайте только, проглотите хотя бы то, что наживали сами, и возьмите уже другое что-то, кусните хоть. Хоть толк какой-то будет. А здесь опять ребят потеряли, десятки жизней потеряли. Пусть, ну ладно, не будем в эфир. Я уже в личном, так сказать, объясню. Романчу, але ворог атакував Україну і цієї ночі, запускали знову ж таки шахеди. А в ГУР кажуть, що ворог має плани запускати в Україні одночасно 500 шахетів. стане це для нас тоді серйозною проблемою, якщо одночасно дітиме саме така кількість безпілотників. Але напередодні була інформація від командувача безпілотних сил Сухаревського. Він говорив про те, що ми тепер можемо збивати шахеди fpv дронами. Ну тобто, чи це нам допоможе тоді? Як ви бачите цю ситуацію в цілому? Ну, проблемы и сейчас есть, если идет несколько десятков шахедов. Не, не знаю, что проблемы нет сейчас. Пять сотен шахедов, да, это будет серьезная нагрузка на, на наше ПВО. Произвести их, в принципе, Россия не мог, потому что это не россияне их производят, китайцы их производят. Но основные узлы и агрегаты шахеды это по китайский подсолнух 200, который у себя там под видом шахеда Собрали иранцы, построили как-то, помогли россиянам построить заводы. Сейчас китайцы напрямую через Казахстан, Башкортостан, Татарстан отправляют эти узлы и агрегаты. Там россияне раза в 3-4 увеличивают площади сборочные и дальше клепают. Ирана уже там давным-давно нет. Стартово в свое время россиянам помогли израильтяне, помните, беспилотники, целый завод им построили, потом Хиру 400 EC передали, они ланцет сделали, то есть израильтяне им помогли, а сейчас напрямую китайцы уже участвуют уже в самих шахетах, потому что россияне не могут полный спектр узлов и агрегатов проводить, производить, по крайней мере, ну, то там пластик какие какое-то управление, но не более того. То есть это все китайское. Для того, чтобы не дать возможности россиянам производить, начинать надо с китайских заводов. То есть нашему главному управлению разведки и особенно нашим канцелярским крысам, которые слишком часто на Китай, сейчас вот после этого инцидента в Америке, сейчас опять побежали за китайскими юанями. То есть туда надо не за юанями бегать, там надо проводить операции спецоперации по уничтожению мест, на которых производятся узлы агрегаты для российской Герани, а реально это китайский подсолнут 200. То есть вот это, эту задачу надо выполнять, а на наши опять побежали эти жулики канцелярские, побежали опять у юаней себе арахами потому что вроде бы как конъюнктура такая сложилась. То есть вот это оттуда надо начинать. А потом, естественно, добираться до заводов крупноузловой сборки в Татарстане. Вот выполняем же полеты там за тысячу километров. То есть до Алабии, до Алабуги надо доставать и пытаться их уже уничтожить. Это второй заград, так сказать, второй режим обороны, уровень обороны. Ну и третий у нас он должен быть либо вдоль линии, даже не либо, а надо вдоль линии границ уже проводить мероприятия для того, чтобы вдоль всей линии границы, трансграничной и вдоль линии боевого соприкосновения, надо переводить те группы, которые у нас есть, передавать туда для того, чтобы создать определенный фронт. Нельзя допускать шахеды на, на нашу территорию. Как и ракеты, так и шахеды. Их надо перехватывать на, это, на этой тысячи километров фронта. А дальше уже внутри страны, то есть работать объектовыми системами ПВО плюс авиация. Но ну, авиация уже у нас ну, ничего недостаточно, конечно, но она увеличивается. Причем те борта, которые заходят, они как раз могут легко в 3 секунды использоваться против российских летательных аппаратов. То есть перемещать этот весь вопрос, понимая, что россияне могут увеличить количество беспилотников. Ну, так это логично по большому счету. Вопрос проблемности. большой проблемы-то нет. Почему? Потому что ну, сами по себе шахеды такие не до ракета, в конце концов. Это ракета, когда идет крылатая, допустим, ну, во-первых, она и дорогая, с одной стороны, с другой стороны, она скоростная. Шахет, ну, сейчас он там 150 километров, пусть на реактивной тяге они там будут ставить сейчас реактивные двигатели, пусть до 300 разгонят. А даже если его разгонят до 500 километров в час, ракета идет 850. а І то її дуже пулеметами перехватують. Ну зенітками это точно. То тобто, есть, по большому счуту, просто количество, плотность ПВО увеличивать, Опять же, повторюсь, не по всій линии, вдоль линии границы, вдоль линии фронту. Шановні глядачі, на вашу думку, які рішення наразі потрібно прийняти, аби запобігти подібним трагедіям? Прошу написати свої відповіді в коментарях під випуском. Також підпишіться на фабрику новин, і вся наша команда висловлює щирі співчуття родичам і близьким загиблих, а також пораненим.